This is given by Tones from this recording. When you can't keep up the pace to get to the end of the lap and turn when the turn sounds, or when... to three. Это для чемпиона мира. Да. Совершенно верно. В принципе, одинаково, но, наверное, летом легче, потому что к нему готовишься знаешь запланировано все а в середине сезона игры между игры график насыщенный как бы э, между играми ставят этот тест мы его должны пробежать потому что допустим я вчера судил игру сегодня приехал и надо бежать этот тест в зале как бы холодно все-таки зима ну поэтому не ну как бы не так как лето да, международники все, ну то, что я видел, я как бы не совсем за ними следил, но так периферически видел, что все пробежали. Ну, как бы на самом деле тест этот не очень сложный, если ты к нему в принципе готов. 86 площадок мы бежим, длина э, площадки ну, этого отрезка 20 метров. Вот, мы бежим 86 отрезков э, по 20 метров. И время, которое дается, вот если вы слышите сигнал, то э, э, ну, время между сигналами это то, за которое мы должны пробежать. И оно все время уменьшается на протяжении этих 10 минут. Все. Да, мы начинаем медленно, и потом ускоряемся, и бежим быстрее и быстрее. Там три или четыре раза увеличивается, ну, как бы уменьшается время, увеличивается скорость. Ну, понимаете, для нас как бы это постоянный процесс, потому что в баскетболе правила меняются все время, как бы официально раз в четыре года, а вообще какие-то рекомендации или интерпретации приходят в течение года. Каждый год бывает и по несколько раз. Вот. Ну и это как бы непрерывный процесс, к которому мы привыкли. То есть для нас ничего нового, что что-то изменяется. Я думаю, что для нас не сложность. Сложность, наверное, для игроков и для тренеров, потому что они ну, не успевают за тенденциями этими. Или как бы не знают о них, что ли. Ну и вот иногда да, зачастую да, да. До 2015 года ничего особого происходить не будет. А потом, когда значит, пройдет наверняка жеребьевка, определятся города, где будут проходить игры, и будут назначения судей, которые будут обслуживать этот чемпионат Европы, то тогда ФИБА Европа обычно собирает накануне чемпионата Европы семинар, на котором они, судьи, эти группы судей работают специально, значит, эти занятия направлены на подготовку вот конкретно к этому чемпионату Европы. Э, как бы для нас как бы теку, только текущая работа, я не думаю, что это особенное будет. Мы сдаем теоретический тест. Естественно, они, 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 они меняются, естественно, мы не можем каждый раз одни и те же вопросы на одни и те же вопросы отвечать. Вот, но в основном это вопросы практические, которые чаще всего встречаются в, в играх. Э, берутся они из вопросов, которые рекомендует ФИБА, либо есть журнал такой FIBA оттуда берутся. Ну и как бы судейский отдел наш как бы тоже составляет свои вопросы чтобы чуть-чуть разбавить. Ну и как бы мы сдаем на английском языке арбитры ФИБА, а арбитры национальной категории они сдают на, ну, на русском, на украинском. Нам надо ответить 75% вопросов правильно из тех, которые дают. Обычно 25 вопросов. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Altyazı M.K.